Сейчас еду в приют по дороге. Встретила вот этих собачек. Мои сладкие, голодненькие. Сейчас я вам кушать дам. Мои хорошие. Одного увидела, а потом смотрю, все набежались. На, кушай. Остановилась покормить одного щенка. И постепенно пришли. Вот столько их пришло. И еще два щенка ушли туда. Вот один здесь кушает. Вот один здесь кушает. Один туда убежал. Вот сколько их здесь. Кошмар. На этой вот мусорке. Бедненькие, маленькие, голодненькие, грязненькие. Господи. Ой, господи, это мамаша, наверное. Мамочка. Вот пришел еще один. И вот здесь еще один. Господи, сколько их. Побросала сколько могла. Да я тоже много дать не могу. Ну, сколько смогли. Их же здесь много. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Я на них не рассчитывала. Я для своих везу еду. Маленький. Но когда я увидела. Я одного увидела, а потом подкрепление прибыло. Целая куча. Ну, хоть сегодня у них животики будут полными. Потом уже не знаю. Если в следующий раз встретятся они мне, будет еда, покормлю. Вот побросала костяшки. С удовольствием грызут малыши. С удовольствием. Тысячи людей проходят этой дорогой. Проходят и проезжают. Никому не нужны эти собаки. Проходят мимо. Проезжают и проходят мимо. Никому они не нужны. Абсолютно никому. От этого еще больнее становится. А до этого, когда ехала, одна черная собака, похожая, знаете, на кого? На молодого добермана. Шли с дороги. Похожа на молодого добермана. Ну, может быть, не чистый доберман, но очень похож на добермана. Молоденький такой. И рядом со мной шел парень, а там дорога такая не очень, да, грунтовая дорога. Естественно, едешь медленно. И я уже смотрю, впереди идет мальчик. Ну, парень молодой, лет 25, наверное, вот так. И подобрал вот такой камень. Но я поняла, зачем он подобрал. Чтобы, если что, ударить собаку камнем. Потом говорят, что собаки нападают. Потому что камнями бьете, поэтому нападают. Вот. И я ему говорю, зачем камень взял? Он говорит, собака же. Я говорю, ну и что? Чего ты боишься? Она тебя боится. Ну, я остановилась, вышла с машины, позвала его. Он дал это я уже не снимала, дал погладить себя. Все, и начал на меня вот так прыгать от радости. Я ему дала тоже косточки, он стал там грызть. Грыз, я села, уехала. И по дороге еще это встретила. Вот это все, племя. Сначала маленького щенка встретила. Ну, думаю, покормлю. Взять не возьму, но хотя бы покормлю. Правда, у меня еды я впритык взяла, да, для наших собачек. Так много особо дать не могу. Ну, дала, они хорошо покушали так. Кто их завтра будет кормить? Они там по мусорке. Я, ну, этого щенка увидела. Стала ему давать. Смотрю, другие прибежали. Ну, а потом вижу, там, оттуда, отсюда, отовсюду стали бежать. Тяжело на это все смотреть. Был бы у меня приют, были бы у меня спонсоры, я вам говорю, я бы так это дело не оставила бы. Я бы всех забрала бы. Всех забрала бы. Там это мамашка. Это ее детишки. Мамашку надо стерилизовать. Она же еще будет рожать. И того
того молодого доберманчика. Ну, очень похож на добермана был. Черный, шелковый. А, еще дальше проехала. Там 2 или 3 мальчика лет 10-12 приставали к Хаске. Я говорю, зачем, что ты делаешь? Зачем ты пристаешь к этой собаке? Говорит, типа, там хозяин есть, она просто убежала. От хорошего хозяина собака не убежит. Ну, хаски, они бегуны, они любят побегать. Говорит, это типа хозяйская собака. Но если не поймают, не смогут поймать, убежит, превратится в этот бездомную.
приехали, я вам не сказала, что Коша, ты проснулась? Проснулся, ему сделали стерилизацию. А песику все необходимые укольчики сделали. Сейчас будем разгружаться.